Не так часто мы говорим о ситуации на фронте, но сейчас в этой теме возник политический контекст. Точнее, вновь пошли невнятные разговоры о грядущей мобилизации. Давайте сегодня обсудим перспективы второй волны с учетом положения на фронте. Надо признать, что сравнение этой войны с Первой мировой получает все больше оснований. С тех пор, как в результате первой волны мобилизации России удалось насытить фронт живой силой, с тех пор, как удалось закрепиться и окопаться на запорожском направлении, начался кошмар любого стратега. Тяжелая позиционная война, где артиллерийские дуэли перемежаются черепашьими продвижениями пехоты. Где война идет за каждое село, за каждый хутор, за каждые развалины. Где каждая сотня метров продвижения занимает дни и уносит огромное количество жизней с обеих сторон. За последние 2 недели украинские войска на запорожском направлении продвинулись на 5-6 километров вглубь российской обороны и освободили территорию примерно в 30 квадратных километров, если судить по карте Deep State. Военные эксперты разнятся в оценках. Можно ли считать, что Украине удалось прорвать первую линию российской обороны? Что вообще считать этой первой линией? При этом практически все солидарны в том, что ВСУ сумели, если не прорвать, то очень глубоко вгрызться в российскую оборону. Но мрачный факт заключается в следующем. От руин села Работино, которое удалось занять, до города Токмак 22 километра по прямой. Из этой промежуточной точки открывается дорога на главную цель наступления – Мелитополь, до которого еще 50 километров. Каждый из этих километров не равен другому в военном смысле. Где-то есть укрепления, а какие-то территории, наоборот, свободны. А значит, пройти их можно сравнительно быстро. Тем временем заканчивается первая неделя сентября. Через какое-то время на юг Украины придет настоящая осень, с дождями, заливающими окопы по кромку, с раскисшей от влаги землей, которая останавливает танки лучше любых мин, с ночными заморозками, которые надо переждать в каком-то тепле. А каких успехов достигнет ВСУ до наступления осенней распутицы, предсказать невозможно. Неважно, знали ли вы раньше что-то о войне или нет, но за эти 1,5 года мы все были вынуждены вникнуть в военное дело больше обычного. Вникнуть и осознать, до какой степени война – это сезонное занятие. До какой степени сложно воевать не только с учетом действий противника, но еще и с учетом природных условий. Что в году не так уж много климатических окон, в которые нужно попасть со своим наступлением. Поэтому сам по себе прорыв первой линии российской обороны, максимальное в нее углубление и расширение фронта уже будет большим успехом ВСУ. Похоже, любые надежды на конец, начало конца или хотя бы конец начала этой войны, если такие расчеты вообще у кого-то были, сейчас можно оставить. Похоже, нас ждет еще один эпизод прямиком из Первой мировой. Окопная война с изматывающими артиллерийскими дуэлями. Такое противостояние имеет свойство не заканчиваться на поле боя. Оно продолжается до тех пор, пока не принимается политическое решение его закончить. Это плохая новость для украинской стороны. Но для российской стороны плохая новость в том, какой ценой достигается удержание фронта. Достигается оно задействованием всех боеспособных сил. Настолько всех, что Россия откажется от учений «Запад-2023» из-за отсутствия свободных войск и техники. Из-за того, что танков и людей не хватает даже для показательных покатушек по полигону. Первая волна мобилизации была почти год назад. Она началась 21 сентября и закончилась 28 октября. Первые мобилизованные оказались на фронте почти сразу, всего через пару недель после объявления мобилизации. Кого-то собирали и готовили более основательно. Но уже к концу февраля основная масса мобилизованных так или иначе влилась в боевые действия. Те из мобилизованных, кто не был ранен или убит, находятся на фронте от 6 до почти 12 месяцев. Без нормальной ротации и регулярных отпусков, на что бесконечно жалуются и сами солдаты, и их родственники. Отмена учений еще раз показывает, что те добровольцы, которые, по словам Шойгу, целыми полками записываются в армию, существуют только в его воображении. По всем признакам кампания по заманиванию людей в окопы за большие деньги провалилась. И спустя год после первой волны мобилизации российская армия может вернуться в исходную точку. Да, окопов нарыли множество. Вот только сидят в них до предела измученные люди, которых неким заменить. И никакой детский лепет в успешном поиске добровольцев ситуацию не исправит. Готов ли аппарат управления к новой мобилизации? Тут с какой стороны посмотреть. Правовой аспект абсолютно готов.
Все зияющие дыры в законодательстве, которые год назад позволяли любому гражданину без особых последствий послать государство лесом, ныне закрыты. Теперь ты не можешь не взять повестку. Теперь повестка считается врученной, тобой взятой, как только появилась в реестре. И правовые последствия, связанные с таким вручением, наступают сразу. Запрет выезжать за рубеж, управлять автомобилем, регистрировать ИП – все это станет частью вашей жизни совершенно незаметно и внезапно для вас. Равно как и повышенные штрафы за неявку по такой повестке. Кроме того, указ президента о мобилизации никто не отменял. Поэтому новый ее этап не требует не то что какого-то дополнительного правового основания, но даже публичного анонса, что делает ситуацию очень подлой и опасной. В общем, с правовой точки зрения система готова как никогда. Но вот с технической не то чтобы уж очень. Глобальная цифровизация военкоматов и создание мегабазы, где к услугам армии будут все данные о гражданине почти отовсюду разом, начиная от ГИБДД и заканчивая районной поликлиникой, такие технологические прорывы пока не случились. Судя по вою на отдельных болотах и посадке отдельного замминистра цифрового развития, ожидаемая цифровизация не случилась по 3 основным причинам. Во-первых, оцифровать пыльные гроссбухи военкоматов и привести их в вид, напоминающий структурированную базу данных, оказалось не так уж и просто. Во-вторых, базы данных государственных ведомств оказались гораздо хуже согласованы между собой, чем ожидалось. А в-третьих и в-главных, никто не учел межведомственную конкуренцию. Получить заказ на создание и обслуживание такой базы – это все равно, что обнаружить месторождение чистых денег на своем дачном участке. Информация о гражданах – ценнейший ресурс любой организации. Понятное дело, что никакое ведомство и никакая прикормленная IT-контора не хочет выпускать такой ресурс из рук и отдавать на аутсорс его сбор и хранение. Не будем углубляться в криминологию, но смысл тут в следующем. Пока эти милые люди разбираются, кто отхватит такой лакомный кусок денег, полномочий и пространства коррупционного обогащения, никакого цифрового ГУЛАГа армия себе не построит. А значит, никаких значимых перемен в бардаке воинского учета пока не ожидается. Помимо правового и технического, есть еще один аспект, который системе необходимо учитывать, принимая решение о новой волне мобилизации – политический. И с этой точки зрения система не готова вовсе. Если нынешняя избирательная кампания чем-то и привлекает внимание, так это фактически полным табу на 3 страшных слова – специальная военная операция. Если посмотреть ход больших кампаний, милитаристскую повестку попытались оседлать только в Хакасии. Один единорос какое-то время помаячил в камуфляже, но в итоге домаячился до полного провала в вопросах и, видимо, так расстроился, что слег в больницу, а с выборов свою кандидатуру снял. О каких-то призывах всей страной отправиться на священную войну и речи нет. Более того, если бы русскоязычный инопланетянин посмотрел на подготовку к единому дню голосования, изучил бы агитационные материалы кандидатов и послушал бы, что они говорят, у него вообще не было бы шанса понять, что страна ведет войну. И это легко объяснить. Когда речь идет не о соцопросах, типа «вам лучше Киев взять или 15 лет тюрьмы получить», а об электоральных мероприятиях, тогда политтехнологи совершенно не заблуждаются в общественных настроениях. Мы об этом уже много раз говорили, но нынешние предвыборные мероприятия ценны тем, что у нас появилось эмпирическое подтверждение. Менеджеры внутренней политики совершенно не живут в иллюзиях и изо всех сил, чего бы там ни хотели и не выпрашивали вояки, какой бы дурной ни была ситуация на фронте, избегают не то что мобилизации, а вообще даже любых разговоров о ней. А значит, российскому Минобороны придется воевать теми, кто есть в наличии. Да, есть возможность слегка подшаманить, где-то бросать в бой чуть-чуть контрактников, где-то зэков, которые, кстати, совсем не так охотно идут в армию, как шли к убитому Пригожину. Условия-то у него были гораздо лучше. Где-то Минобороны выдернет мигрантов с российскими паспортами, где-то будет действовать еще каким-то раком и боком. Но успехи в этом вопросе исчисляются единичными тысячами человек в месяц, а армии нужны сотни тысяч. Те силы, которые сегодня есть на фронте, уже не справляются со своими задачами, а украинское наступление, пусть медленно и тяжело, но идет вперед. К чему же мы приходим? К тому, что ситуация нерадужная для обеих сторон. Украинская армия столкнулась с мощными российскими укреплениями, основу которых составляют минные поля невиданных масштабов. Площадь полей и степень концентрации на них мин таковы, что ВСУ уперлись в них как в сплошную стену, и только в последнюю неделю смогли выйти к бетонным пирамидкам и противотанковым рвам.
Тем временем российская армия не может пополнить резервы, не может обеспечивать ротацию и регулярные отпуска просто потому, что зажата в политические рамки. Минобороны может требовать сколько угодно людей, но по мере приближения к мартовской аккламации Путина все больше контроля будет получать именно политический блок. А он хочет только одного – забыть войну как страшный сон. Перед нами действительно война на истощение, в которой каждая сторона истощается по-своему. Украина до сих пор с большим трудом выбивает каждый новый шаг в поставках вооружения и подошла к этому наступлению без достаточного количества тяжелой техники и вовсе без западной авиации. И пока Россия может позволить себе терять танки и другую бронетехнику тысячами, для Украины потеря каждого Брэдли и каждого Леопарда – тяжелый урон, причем не только физический, но и репутационный. Слишком непросто все доставалось, во все вложено слишком много политического капитала. А Россия как не могла обеспечить фронт новыми людьми, так и не смогла. И тут даже не ясно, что хуже – провести новую волну мобилизации накануне переизбрания автора войны или запустить истощение до предельных значений. Ведь даже первая волна оказалась слишком тяжким политическим вызовом. На всякий случай давайте скажем еще раз. Мы тут промышляем политическими рассуждениями. Самое опасное, что вы можете сделать, это начать применять их к своей личной жизни. Полагаться на политические вероятности в деле жизни и смерти убийственно опасно. Сколь бы маловероятной ни была мобилизация, она остается возможной. И не просто возможной, она может начаться сию секунду с выхода этого ролика. Все-таки мы говорим о мыслях в голове одного единственного человека, который примет такое решение. Если вы или ваши близкие гипотетически могут подпасть под мобилизацию, то надо поменьше слушать политических рассуждений и побольше готовиться к тому, что она будет вот прям завтра. Но это дисклеймер. Продолжим политические рассуждения. Когда две противоборствующие армии находятся на пределе возможностей и физически не в состоянии значимо переломить ситуацию, мы получаем войну, в которой очень быстро растет число жертв с обеих сторон, а больше не растет ничего. Войну, в которой нет новостей об освобождении больших и значимых населенных пунктов, где кровавая рутина идет буквально день за днем. Преимущество Украины в этой кровавой рутине заключается в ее целеполагании. Украина борется за свое выживание и независимость. С какими бы проблемами ни сталкивалась ее армия, ее общество и ее элиты, эти проблемы ничто по сравнению с ужасом оккупации и утраты суверенитета. А российскому обществу и российским элитам конец этой войны не грозит никакими проблемами. У нас есть единственная проблема – это Владимир Путин. Украина вынуждена побеждать Россию. А России совсем не нужно побеждать Украину. Ей нужно избавиться от одного единственного физического лица, сошедшего с ума от власти и изоляции. До завтра.